Всем доброго утречка, дамы и господа. Сегодня пятница, 22 число. Ха-ха! Ну что, я как всегда бодр и свеж. И мы начинаем. Нахожусь я в своей селухе. Погода ужасная. Я думаю, что смена будет прекрасная. Потому что, блин, непогода — это лучший друг таксиста. Сейчас я вам покажу, что творится на улице. А на улице у нас снежок, ветер сильный, метель, блин, просто супер. Ну что, я думаю, надо начинать. Потому что что-то я стою в пригороде, и мне заказиков не поступает. Народ либо уже уехал, либо вообще не хочет идти в такую мерзкую погоду на работу. Ну, погнали в город тогда. Что тут стоять? Посмотрим, что там. Как там обстоят дела с работкой. Погнали туда, в город. Ребята, вы не поверите, блин, подъехал в город, получил заказ, офигеете, Советская 30Б до проспекта Ленина 2, 235 рублей, это просто вынос мозга, блин, все, мы едем, блин, просто мчимся. Все, нахожусь я у мэрии, этот заказ сделал, еле прорвался сквозь пробочки на Воркауса, но в мою копилочку шло 235 рубликов, это супер. Все, работаем, давайте, сейчас наверняка что-нибудь еще хорошенькое прилетит. Все, погнали. Пришел заказ, Анохина 47, до маршала Мерецкого 8, ну что, попробуем пробиться. Поехали. В эту пургу, я не знаю, я как будто на Северном полюсе нафиг нахожусь, блин. Вообще ни хрена не видно, дворники все замерзли, лед такой кусками стоит. Полная задница, блин, а. Тут впереди пробка, блин, ничего не чищено. Ах, трындец, блин, как на снегоходе, бля, хамуха, а. Просто трындец нахер. Просто трындец какой-то, а. Просто трындец. Просто трындец. Сука, я еще раз слов скажу за трындец. Он впереди, авария уже, вон. Обалдеть, машинку вынесла. Охренеть, блин. А че это вот так занесло-то, а? Так, вот авария у нас. Еще одна, того занесло. Эти на перекрестке столкнулись, блин. Охренеть можно, блин, а? Это у нас, что тут? Это у нас Куйбышева, Ленина. Перекресток стоят тут. Два красавца. Тут автобус стоит на аварийке. Тоже сломался, скорее всего. Вот такое вот утро. Проспект Ленина, блин, вообще все стоит. Особенно вот вниз едут к озеру. Вверх-то еще более-менее. Вот как я буду пробиваться там дальше, ну неизвестно. Ничего, пробьемся. Я же пробок не боюсь. Если надо, я пробьюсь. Завершил заказ, получил 255 рублей. Прорвался я через пробочки. Ну что, попробуем выставляться. Центр, конечно,
Что-то как-то не очень. Там такие пробки в ту сторону. Давайте попробуем выставиться на Ключевую, Куковку, Зарика, Галиковка. Здесь покатаемся вот по району этому. Погнали. Так, пришел заказик Лизичакина 5А до Парфенова 3. 230 рублей. Погнали, это совсем здесь недалеко. Блин, ну это полная задница. Блин, на улице что творится? Так, завершил я еще этот заказ. 230 рублей упали в копилочку. Так, я думаю, что, наверное, надо выставиться. Что мы выставим? Мы выставим Ключевую, Куковку. И, наверное... Ну, наверное, все пока. Вот. Все, гоним дальше. Так, получил заказик с Белинского и до Онежской флотилии. 235 рублей. Погнали. В хорошее время я бы хрен поехал на эту улицу Белинского. Но, блин, пока сейчас такие пробки идет центр, я лучше скатаюсь по этому адресу. Все, погнали. Вон еще одна авария. Так как? Не знаю, в чем дело? Ну, вот так вот, наверное. Весело вроде, не сдувает машину. А вот еще одни поцеловались. Так, заказик завершен. 235 рублей залетело в копилочку. Блин, ну это прикольно. Прикольно, 235. Так, итого, мы сделали 4 заказа. Всего 4, ребята. И заработали 955 рублей. Я считаю, что это прикольное утро. Довольно неплохо. Так, ну что, нахожусь на Ключевой. Попробуем отсюда. Включился я выставился на Куковку, старую Куковку и Зарику с Галиковочкой. Потому что дальше туда смысла нет, цена уже будет не та. Будем такими коротышами передвигаться. И уже доберемся опять до центра или до Октябрьского. Все, поехали. Так, заказ пришел, халява закончилась. Едем с Нойбродербургской до маршала Мерецкого. 170 уже рубасиков. Ну, тоже более-менее. Все, погнали. Едем. Едем зарабатывать бабло. Так, все, с Ключевой я добрался на Галиковочку. Заработал 170 рубликов. Смотрю, что в городе более-менее пробки рассосались. Поэтому включаем опять режим центр Октябрьский. Потому что цены, я думаю, что сейчас посмотрим, кстати, по поводу цен. Ну вот примерно, да, что там у нас вот. Ну вот началось, да? Чуть подальше есть. Подальше. Так. Что? Перевалка. Давайте перевалочку посмотрим. Слушайте, ну пока в принципе цены еще более-менее нормальные. Но рисковать мы не будем. Так, выставляемся. Опять Октябрьский центр. Все.
заканчиваем заказ этот и ждем следующего. Пока все идет отлично, замечательно просто. Получил заказ я с Балтийской 55 до Первомайского проспекта 28, 170 рублей. В принципе, до Балтийской далеко, практически там 2,5 километра. Но нам надо туда, в центр, либо на Октябрьский, поэтому особо выпендриваться я не буду. Я хочу приехать в тот райончик. Так что поехали. В принципе, это не 110 рублей, даже не 150, 170. Так что можно, в принципе, прокатиться, зато я буду там, где мне надо. Поехали. Здравствуйте. Рюкзачки только снимайте, пожалуйста. Ага. Вот. Здравствуйте. Только рюкзачки, пожалуйста, можно снимать? А то замками кожу рвет. Все, до свидания. До свидания. До свидания. Фух, с горем пополам мы это сделали. Мы это сделали. Мы доехали с Куковки до Первомайки за 170 рублей. Блин, ребят, ну реально пробочки огромные. Примите заказ. Примите заказ. Так, пришел заказ с Первомайского проспекта 22Б до Карла Марса 3. 140 рублей. Ну что, поехали. Так, опять с горем пополам. Заказ завершен. И еду я немножко передохнуть, перекурить. Надо заехать в магазин, купить сиги. И не слегка перекурить, потому что, честно говоря, я подустал. Просто заметают, дороги не чистят, гололед под снегом. Реально уже руки вот так вот трясутся, блин. Ситуация такая дорожная, на самом деле, не очень хорошая. ДТПшек очень много, блин. Самое обидное, что минус 14, идет снег, просто щетки колом стоят. Стекло просто вот жрут такой, как будто, я не знаю, блин. Жесть, вот. Ни хрена не видно, ни хрена. Так. А вот здесь есть Алония. Вот я в Алонии там и куплю. Так, сиги. Все. Поехал в магазин. Так, долго я простоял, в принципе. Потому что уже все я сделал. Сигаретки я купил, покурил. Так, пришло мне Луначарского 19 до Дзержинского 120 рублей. Ну, очень геморрой, блядь. По таким ценам ездить в такую погоду просто полная жопа, блядь. Ну ладно, поехали. Фух. Немного я передохнул. И опять начинаем работать. Что делать? Это такая работа. Перекурил, немного отдохнул и встал на линию. Выставился опять только центр Октябрьский.
потому что ценники опять что-то стали маленькими. Вот. И на самом деле дорожная ситуация такая, что хреновая. Поэтому перекурил, отдохнул, опять бодр, свеж и готов работать. Включился, нахожусь на Октябрьском и жду заказа. И, наверное, еще чуть-чуть покатаюсь и поеду, наверное, покушаю. А кушать я сегодня буду, скорее всего, в Маке. Потому что я хочу заехать на нижнюю парковочку. Чуть-чуть отогреть машину, потому что у меня на лобовом стекле там такие ледяные наросты, просто ужас. Как-то так. Все, работаем дальше. Пришел заказ с Октябрьского проспекта 16Б до Свердлова 18. 130 рубликов. Но это не 200. Но в любом случае это небольшой коротышек, который сейчас можно преодолеть без больших напрягов. Поэтому с улыбкой на лице мы туда погнали. Так, перемещение одно сделано. Заказ. Вот мне приходит заказ. Один адрес, второй адрес, третий, четвертый адрес. Примите заказ. 320 рублей. Идите у опу! Заказ. Дурачки, что ли? Максима Горького, Лесной проспект 40 и обратно на проспект Ленина 2. Это все за 320 рублей. Че, дурачки, что ли, совсем, блин? Сейчас подработчики хапанут, либо придурочные. Ладно, все, погнали, блин. Так, переместился я на Пушкинскую, потому что, блин, на Свердлова, возле поликлиники, вы сами все знаете. Хрен там встанешь, блин. Там такая пробища, блин. Все пытаются из этого снега, из дворов выехать. Полная задница. Так, что, на Пушкинскую приехал. И здесь я начну отмораживаться и ждать заказика. Потому что мне что-то летят какие-то заказы, блин, все тройные, 4 адреса, блин. Ну это нереально, это несерьезно и вообще. Такие заказы это самые гнилые. Их вообще не стоит брать. Еще раз повторяю, только если по прямой. То есть если вы четко знаете, вы едете, блин, по пути, и этот заказик там останавливается, во дворы, например, не заезжая, там человек вышел, то следующего можно там по адресу отвезти. А если петлять надо, заезжать в какие-то вообще другие районы, через район, вообще это самые отстойнейшие заказы, и нахрен их брать вообще не стоит. Ну это, по крайней мере, мое личное мнение. Кто-то их возит, потому что они разлетаются, как горячие пирожки. Ну, если людям это нравится, если люди не могут посчитать деньги, свою прибыль и убытки свои, то пусть берут. Ну вот, как-то так. Все, ждем заказа. Курим бамбук. Так, пришел заказик. С Титова 11 до школы номер 9, Антиканина 4. Ну что, погнали тогда. Так себе, конечно, заказик. Антиканина 4, блин. Ну ладно. Ладно, поехали. Что уж тут делать? Помчались. 130 рублей, кстати, за этот заказ. Так, заказик опять выполнен. Не спеша, не напрягаясь. 130 рублей в копилочку положили. Значит, что мы имеем сейчас на данный момент? Время у нас 13:30. Кстати, надо покушать.
Сделал я всего 10 заказов. И сумма у нас 1815 рублей. Я думаю, нормально. До обеда почти душечка сделан. Это очень хорошо. Сейчас покушаем и еще продолжим дальше работать. Я думаю, день сегодня хороший. Не зря я вышел с утреца пораньше. Не стал бояться этого снега, метели. Я думаю, что нормально. Просто замечательно. Ладно, че тут стоять? Пойду покушаю лучше. Ну что, я покушал. Сходил я в Мак, взял себе картошечку фри, соусы всякие, колочку и эти, как их там, наггетсы. На самом деле я очень редко все это хаваю, блин, говно это редкостное. Но, блин, ребята, знаете, иногда бывает, ну просто хочется вот этого вот всего такого вот жареного, пареного, блин. Этот запах, блин, все-таки сбивает с ног. Так хочется иногда просто заехать и похавать такой фигни. Блин. Вот поэтому я и заехал и похавал такой фигни. Это было круто. Теперь я еще полгода есть этой фигни не буду. Так, ну что, надо работать. Нахожусь в центре. Что для этого надо? Для этого надо нам на ленту. Там встанем. Спокойно включимся. Вот. И уже оттуда начнем принимать заказы. С центра сейчас неудобно. А там спокойненько сейчас расположусь. Вот. С чувством, с толком, с расстановочкой выставлюсь, куда мне надобно. И мы начнем дальше работать. Все, едем. Так, Ленинградская 8 пришел заказ, до бани на Красном. Если я не ошибаюсь, там либо бабушка, либо дедушка. Они постоянно ездят в эту баню, блин, с этого адреса. Заказ стоит 145 рублей. Просто, блин, отличнейший заказ, отличнейший. Все, поехали. Здравствуйте. Как обычно в баню? Стараемся не пропускать. Работать надо силы. Баня нам дает силу. Это правильно. Иначе завтра не работать. Завтра. Это все. Пришлось сегодня ехать. Сугроб залезать. Спасибо вам. Доброго пути вам. Ага. И хорошего дня. Все, до свидания. Здравствуйте. Ой, я чуть не сломалась. Здравствуйте. Здравствуйте. Ударилась об это. Думала, в детское кресло не сломалась. Что значит тихо? Тихо, тихо. Знак зодиака, да? Конечно, понимать всех. Что, кто как, почему. Я не заеду сюда. Едешь сюда. Давайте я к концу дома тогда. Конечно, А, не, давайте. вот. Вот здесь местечко есть. Понятно, что. Замечательно как, а? Спасибо, да. Все, до свидания, хорошего дня.
Все, заказик завершен, был коротенький, бабулька дала 145 рублей. И тут же я принимаю следующий заказ с Федосовой до проспекта Ленина 28. Оплата банковской карточкой. И великие деньги 120 рублей. И геморрой редкостный. Но надо набивать копилочку. Хотя бы сейчас до двушечки точно. Вот прям четко было двушечка. Вот. И пойдет отсчет уже в другой сумме. Потом будем работать до трешечки. А там как пойдет. Все, летим на этот заказ. Здравствуйте. Все, до свидания, вам спасибо, тоже хорошего дня. Так, дорогие мои, сменку я свою заканчиваю. Взял заказ я в пригород, практически к себе домой. С ленты с Сталинградской до Шуи за 375 рублей. Вот. Время у нас 17:54. На этом я заканчиваю. В городе пробки ужасные, а я не хочу там толкаться среди колхозников. Значит, что мы имеем? Сделал я сегодня за целый день, а первый заказ я принял что-то около 8 часов, что ли, где-то так. Вот. С обедом, там, с перерывами, с перекупчикой сделал я 17 заказов. Заработал я 3145 рублей. Вот. Пробег составил где-то около 77 километров. Ну вот, считайте сами. Вот. Это все, конечно, грязью. Минус бензин и минус процент. Процент у меня, так как у меня машина брендирована, всего 5%. Это не очень много с этой суммы. 5%. Поэтому я считаю, что довольно-таки неплохо. Сегодня сменка прошла без особых сильных напрягов. Я не напрягался. По райончику катался. Парочку, конечно, было дальних, но это в начале. Ну и ценники были, конечно, хорошие, приличные. Так что так. Всем спасибо за просмотры. Ставьте лайки, дизлайки, комментируйте. Задавайте вопросы. Буду отвечать. Всем спасибо. Пока.